Поднимайтесь, пожалуйста, поднимайтесь, поднимайтесь.

Вечная память героям, погибшим в великой отечественной войне.

Thank you.

светлокосы солдаты каждый каждым становилась становилось горше, были вернители в окружение попал наш патриот от Вы это считаете это праздник, праздником 9 мая, День Победы? Считаю, День Победы. День Победы для Советского Союза, да. А для кого не День Победы? Конечно, для всех, но больше, это, больше люди склоняются к Дню Памяти. Спасибо.

Как башнё и башнёй, и ты за порогом стоит весна, И старушка в в на платье у иконы свечу нашла. Я не знаю, как написать, чтоб титана не встала. Стихотворение Юлии Друниной, которая со школьной скамьи ушла на фронт, Прошла в тилу, а всю войну. Стихотворение посвящается Зинаиде Саксоновой, герою Советского Союза. Вот здесь

Я уже положил все. Да, да, а что там? Ну правильно, что это? На ящике у прихожий ящики включится деревянных прихожай. И сверх... сверху сверху. Да, длинный такой. Сверху включится. Ну и тут Идем, на те, идем, а то потеряем.

Thank okay. you. sabe a... like isso

Чимало свят дарує нам весна, Як ви її повернення народу та є найбільш хвилюючим для нас величне свято. свято... Без всякого объявления войны, германские вооруженные силы атаковали границы Советского Союза. Началась великая отечественная война советского народа против немецко-фашистских захватчиков. Наше дело правое враг будет разбит, победа будет за нами! Ваші обласки, балет Херсонського обласного академічного музичного драматичного театру імені Миколи Коліша та актор театру Євген Намаюнов. Настане час, земля розквітне. Прозріє небо голубій. Прозріє сонечко привітне і поясніє війни тінь. Вже скоро стане все, як треба. У безвість увійдуть жахи, укриється блакиттю небо і заворкують голуби. and cidade... i Глаза ночь кровешная падал пепел, опять и опять. Но спасение, и надежда, Нам всегда был в родине нам. Дети поймы. Você está em